постоянно проводим уроки безопасности дорожного движения в школах. Особенно это актуально перед 1 сентября. Вот с 21 августа уже начата операция «Внимание, дети на дороге» где в наши подразделения с привлечением средств массовой информации, с подразделений органов образования проводятся тренинги, учебы, лекции для детей о необходимости, безусловно, выполнения правил дорожного движения. И понятно, что дети после летних каникул, когда они немножко расслабились, отдыхали и ушли от городской суеты, сейчас им нужно помочь нормально войти в жизненный ритм учебы и городской жизни. сегодня больше всего понравилось. На кайтингах казаться. А какие у тебя были ощущения, когда ты катался? Классно, быстро. Ты хотел бы стать кончиком? Да. А каким бы видом спорта, автоспорта, ты хотел бы заниматься? Знаешь какие-то? Драгрейсинга. Драгрейсинга? Ух ты! Молодец! А может, ты знаешь еще какую машину ты хочешь? Ты это хайлакс. Максим, скажи, что здесь происходит? Почему дети? Почему правила дорожного движения? Расскажи. Дети, потому что молодость. Право дорожного движения, потому что молодость опасна. И мне кажется, что э, понятие о дорожного движения и о безопасности на дорогах нужно привязывать детям с самого раннего возраста. И вот чем мы сегодня тут, собственно, и занимаемся. Дети отвечают на вопросы, проходят викторины. И тогда уже могут полагаться на каждого. Такой себе микс э, обучения и автоспорта. Спасибо.

Да. Да? Молодец. А ты знаешь, какую ты машину хочешь себе? Я у меня есть машина дома, только она розовая. Розовая? Да. И крошечная. Да. И Да. Ты когда вырастешь, у тебя обязательно будет розовая Феррари, может быть? Да.